Добрый день, девушка. Мы к вам снова. Ожидайте. Ожидаем. Колядорчик, пожалуйста. Не заходите еще. Мы бы хотели задокументировать отказ принятия документов. Вас Так нас, нас сейчас пошлют Пошел, оттуда сюда. Нет, сюда. Не нет. не пошлют. Для, для, этого, для этого мы хотим. пожалуйста. Завтра. Если нет. я вам откажу, у вас будет право это снять. Я для что товарища. Да? Пожалуйста. Хорошо. Пожалуйста. Нет, нет, нет. Нет, пожалуйста, вы покиньте, пожалуйста. По какой причине? Потому что мы лично... По какой weighing... причине? Добрый день. Добрый. На съемка. Не э, да. Нет, не мешаю я прийму. Как? нет, где -нибудь, где -нибудь, где -нибудь. нет я не желаю сходить. Я думаю, что он видите, что ли? А кто вы такой, извините, пожалуйста? Кто вы есть? Пожалуйста, удостоверение, покажите свое. На каком основании должен с вами идти общаться? Вы, за поступил? А, то есть я нарушаю, что я после вызова. Я хулиганю, да? Давайте здесь общаться Пожалуйста Сейчас я вам паспорт предъявлю надо, да? вы желаете То есть обратно же предъявлю Не передам, предъявлю, предъявлю. А, Помнишь Вадим Сергеевич Алло Приехал товарищ Тутов, милиционер Поступил сюда вызов, что я хулиганю Сейчас что-то пишут, какой-то документ, не знаю. Что-то пишет, я не знаю, что он пишет. Мои данные переписывают, да? Ну, ну, ожидайте, поступил вытащить, сюда, вызов, вытащить. поступил сюда вызов. Что я с Улиганю? И товарищ Тута, старческого Копаковского района, э, снял принял ему паспорт, он предъявил мне с удостоверение, я ему привел паспорт, он переписывает мои данные. Ожидайте, Час, минутку. Ну, пойдите, сейчас мы Ну, сейчас нет, ну, поступил вызов, говорю, что я здесь хулиганю, понимаешь, хотя, хотя, я не знаю, когда он зашел, я еще в коридоре тебе звонил, да? В коридоре я не хулиганил, там куча людей, которые видели то, что я не хулиганю. Ну, я тоже. Так, потом поговорите, давайте пообщаемся. По э -э ну, давайте, по сути, да, общаемся. слушаю вас. Я ожидаю, телефон отключите, я говорю, я Не, я не общаюсь с человеком, я консультирую заодно, если что. А, ну консультируйте. Нет, а, я да, с вами общаюсь да. тоже. Какие-то вопросы будут, человек, каждый полным очень юридически, я имею право на юридическую помощь. Человек имеет юридическое образование, он полномочен мне консультировать. А, каждый да, может получить консультацию да, да, так, как да, он как может. Хоть по телефону, хоть по интернету, хоть кого угодно. Вы ко мне хотите предъявить да, сейчас что ну, скажите, ну, пожалуйста? Телефон. В ней предъявляет прокуратура. Что? Телефон домашний. Мобильный. Я я тоже называю домашний был телефон. Нет, нет, я не обязан этого делать. Это личная информация. Телефон, я не обязан этого называть. На самом деле он обязан это называть. Не, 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 не. Ну это... Не знаю, никаких вопросов не задают, хочешь я положил трубку. Я сказал, что я консультируюсь с человеком, который полномочий юридически в этом вопросе. М ну да, да, да. да. Вы можете назвать, что вы меня обвиняете? Или нет? Ну, не, не называют ничего, о чем обвиняют, не знаю. Это задержание, не задержание. Вы меня задерживаете, нет? Стас, ну привет, пожалуйста, по армуру. Гапунич, Вадим Сергеевич. Проверяют почему-то, мне какому-то армуру. 84 года. Да, да. Ну угу. я понял. Да ведет съемку тут ведет. Кабинет. На каких основаниях он же не в Украине, проясняет. Ему все дозволено, президентское разрешение у него есть. Я такого не говорил. Угу. Ну сюда надо опергруппу, чтобы подъехать, задокументировать. Вызывают опергруппу сюда. Вызываю свою зачем-то, не знаю зачем. То есть хотят что задокументировать. Да, да, да. Угу, Вадим Сергеевич. Нет, нет, нет. Угу. угу. Ну, скорее всего, пытаются держать сегодня, думаю, он, да. Угу. Угу. Ну, нормально да. все, не пожалуйста. Да, один. ты? Не, понимаешь, я не успел даже сюда угу. зайти толком. Мне же сказать, что я поручил романский порядок. Добрый день. Ну там нету его, да. Угу, угу. Добрый. Ну да, да. Ну по протоколу, там да. По, по протоколу, все задержание по протоколу, если что туда, это ясно. Если что-то забирают, протокол изъятия. Ну, не знаю, может им захочется так. Может им захочется меня задержать. Угу. Угу. А? А он был, это в прошлый раз то же самое. Паспорт, он когда был конфликт, то же самое, тоже человек. Угу. Ну, я понял. Да. Угу, угу. Ну, я понял. Личные вещи забираются только этим, да. Угу. Понял. Ты адвокат. Ну, да. да. Ну, конечно. Да. Ясненько, ждем тогда. Давай, я потом еще наберу ручиков да. Ну, он общается по телефону участковый, не хочет ничего. Сейчас, сейчас. Берем, Молодой человек, я, я забыл ваше имя, отчество. Вы меня задерживаете? Нет, пока не, пока, не задерживаете, пока не задерживаете. Пока не задерживаете, да? Нет, нет. То есть я могу уйти? Зади... Я Вы не могу идти? Задерж... Почему Вы не могу идти? Вы меня опрашивать а, будете еще? Ох, меня будут еще опрашивать сейчас минутку. Сделаем. Ясно, хорошо, смотри, я выйду в коридор, в принципе, или не выходить. Здесь, в принципе, уже никого нет, у меня инспектор никого не хотят принимать кабинет. Мой, да, у меня. Это я выйду в коридорчик пока. Давай. Да, слушаю вас. Я проживаю с Родители. Мама, папа. Отца и мать как А? Отца и мать Вы не против зайти в другой кабинет? Нет, не хочу никуда заходить в девушка, извините. Сейчас я отпущу. Мы общаемся с человеком здесь. Мы тихонько общаемся. Фамилия, имя, отчество. Работаем где? Предприниматель. Семейное положение. Холост. А я вам обязан отвечать на вопросы? Скажите, пожалуйста, сейчас. Можете не отвечать? Могу не отвечать. Можете не отвечать. Поезд не будете давать письмо. Нет. Нет. Я не, какая причина? Отказывайтесь, да? Подождите. Что здесь произошло? Что почему здесь? вы не видеосъемку здесь? Отказывайтесь? Могу сказать Что? вам, да, почему. Почему? На основании того, что моему товарищу отказали в приеме документов, не отказали, не отказали, да? Если отказали, вы должны Алексей, тебе отказали? Не, не отказали, его сейчас принимают. Сейчас принимают. Он, Он раз зашел, вышел. Было такое? Ты заходил, выходил, раз Мне отправили? Мне отказали в приеме документов на основании того, что здесь у меня документы без справки принять не могут. Нам бы хотелось получить какое-то подтверждение. В Где словам. вам сказали, что вы сприняли? Только что он вышел. Как на каком в Меня мой товарищ попросил помочь ему а в, общ... снять, в общении, товарищ... в общении с работниками вассорного стола. У -у -у -у. Я имею нормативные документы. Нормативные Такие... документы. Это ответ Такие начальника. Ли? Вот, пожалуйста, вот ответ у -у -у -у. начальника. у, -у, -у. Ну, покажите, у него человек. ему так, сейчас минутку он Леша, дай, пожалуйста, ответьте речь ко мне. Ответ Терешенко, дай. Ответ письменный Терешенко, где э, справка о несудимости судимости нужна. Второй вариант – это решение Донецкого апелляционного суда, где суд второй инстанции подтверждает, что требования справки несудимости судимости являются незаконными. Ну -ка, дай. Какую информацию? Какую именно? Он человек, какую информацию? Это гражданин Украины тоже. М? Гражданин Украины, даже... Э, это э, он э, тоже подавал, да? Да, он подавал, там же указано. Там, смотрите, предпоследняя страница, пятый взад снизу. Там просто еще о многом сказано, пятый взад снизу, это вот сильно справки идут. Я понимаю, что вы не хотите мы, приходить мы сейчас, на консультацию. Вы не, да, не хотели... Сейчас Сейчас а Я понимаю, что вы решили пойти другим путем. Законодательно а? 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 предусмотрено, это что кажется, подаются. Что едят, на... Почему как люди должны вы подавать, подавать не по, по и месту и регистрации? Объясню, Когда есть я я говорю, закон. Закон имеет высшую юридическую силу. Человек мы подавал на днях на Кирова, и вот про сюда. Была обратная ситуация. То есть это не с потолка взято, понимаете? Я сюда пришел не потому, что мне хочется, а я сегодня не пошел на работу. На каком основании вы отказались человеку Примерно документы здесь, по месту регистрации? Причем Я здесь... Могу, человек, не вот, следует. а, вот видите. Человеку. А товарищу да. милиционеру будете объяснять? Так, да, ты ваша дама, То есть, если бы человеку э, не отказывали в приеме, мы бы никуда не ехали и мы бы трогали не заходили. Нам это ни к чему. Поскольку отказали в приеме здесь, э, отслали на Кирова ни на что не ссылаясь на какое-то заоблачное решение, которое телеграмму или что у них, я не знаю. Ну, в данной ситуации мы не правы, нельзя снимать у нас, по закону не разрешено. Ну, у вас служащих можно милиционировать. Смотрите, если у них есть претензии, пускай решают в судебном порядке, пожалуйста. Я не возражаю, я нигде не скрываюсь, у меня нет загранпаспорта, я не могу выехать за пределы Украины. Так, То есть ну, у них а там какие-то претензии. Есть мобильный телефон на всякий случай, потому что я не ездил на Идара искать, если вдруг надо будет. Ну, пожалуйста. Если начальник, что я общался с вами здесь, если начальник меня перепроверять будет, Хорошо. он вам 0,98. Ну все, обратно же, без повестки никуда приходить не буду, напиши начальнику вашему, если он захочет друг. Повестка не Просто Я не вижу здесь повода для конфликта, который возник на ровном месте. Просто на ровном месте. Ну, сотрудники Авира, а, понимаете? Вы камили работникам Авира? Нет. Я, не ругались. Я не зашел, лугались. сказали, подождите. Потом уже ты мы в своем коридоре, в своем коридоре. Я уже смотрю, вы прошли, думаю, о, так а я не знал, захотел... где этот конфликт, потому что все кабинеты засунули в Денисович. Ну, так видите. То есть, конфликта никого нет. Так, вы получаете где что-нибудь, нет? Ну, товарищи, ожидаю. Мы нормально все понимаем. Вы нормально, нормально выйдут и проверят. Все, да. тогда идем. Я тебя ожидаю в коридоре в таком случае.